Эм, который э, созрел который мы написали с театром сами именно о старшеклассниках и для старшеклассников и они сами себя играют по моему играют с удовольствием вы посмотрите и сделаете вывод вот главная героиня моя героиня несколько слов какую роль играешь играю роль наталья мне, конечно, очень нравится играть мою роль. Правда, это очень сложно, потому что нужно изобразить ну, два разных характера. Сначала я изображаю девушку очень такую, ну, неприступную, такую очень дерзкую. А потом, после некого инцидента, я стою совсем другая, и я должна сыграть роль такой очень нежной и чуткой девушки, которая всегда будет заботиться о своем любимом человеке. Декілька сніг має відбуватися е, в нас має відбуватися показ нашої вистави ще раз про любов або ще раз про кохання. Вистава, яку ми готували майже три місяці, тобто вистава на які на якій як вистава для старшокласників, в ній також приймають участь старшокласники, тобто вистава для старшого покоління більше людей. Несколько пожелань Галіна Івановна побажань до Галиніван. Це безумовно Галина Іванна. Це наш режисер, це людина, яка не покладаючи рук, кожен вечір приходила на наші репетиції. Бувало, що ми її не слухались. Ну, все бувало, але вона терпіла. Бувало навіть і хвора приходила до нас з температурою. Вот. І хочу побажати їй всього найкращого, тому що такі люди народжуються раз в сторону. Яку роль <проб> граєш ти? Я граю самого себе, граю Андрія. Така роль. Цікава, в принципі. Змінюється, хлопець. Що суттєвого для тебе в цьому театрі? Суттєво все суттєве. Починаючи від самого маленького до самого великого. Починаючи від мови і закінчуючи актерською майстерністю. Несколько слов про Галіну Івановну. Галіна Івановна. Це професіонал у своїй справі і вона дуже багато дає нам. Сюди приходять діти, ну такі звичайні діти, а після занять вони такі, такі піднесені, всі дуже елегантні і розумні діти справді. всі. Сьогоднішній спектакль тобі подобається? Ну, так, да, подобається. Деякі переживання є. Звичайно, так як ми з Іваном, з Галиною не писали його, то і там все. Ну і Мої побажання. Мені побажання. Що сказати? Головне, щоб сподобалось. глядачам. Скільки слов про театр. Ну, В театрі дуже цікаво. Він насамперед переказає пам'ять, дикції. Це дуже ну, піднімає на настрій, коли ти приходиш. Для тебе яку роль грає театр в житті? Ну напевне, важливо, тому що тут я знаходжу нових друзів, нові знайомства. це дуже цікава. Декілька побажань. Я бажаю тренування багато натхнення, щоб багато залишив прем'єри, які ми брали великі успіхи. Сьогодні 촬영 А вы прекрасно, раз девчонкам об этом говорили? Нет, он? нет. А я говорил, ничего, не бесполезно. Вот. Мне в 10 классе на Даше и Криоли прислали записки. Послания с довольно распространенных в кругах содержания. Давай дружить или дружи только со мной. Я их записки проигнорировал. Но в единственной классе Даша королевой, розовая королевой не только за фамилию, но и за вызывающий стернутый носик и независимый взгляд на смешанный глаз. В тот же день, как еще и И, как ни странно, королева согласился. После кино я сказал, пойдем завтра в парк культуры. Нет, ответила она. У меня завтра экзамен назыкал. Я тебя приглашаю. Я очень обрадовался. Пришел за час и селся на первом ряду. Член экзаменационной комиссии объявил. Бетховен. Лунная соната. Исполняет Дарья Королева. Класс педагога Соколова. Зал затих. Пальцы привычной готовности уже на клавишах. Губы им подавали беззвучный сигнал. И раз. О, как она играла! С последним аккордом Моя комиссия зааплодировала. За «Влад, это ты меня вдохновлял», — сказала Даша. «Я тебя не ожидал». Осыпается листва, наступает холода, Но веселая шпана не скучает никогда. Кровь разгонит самогон, а на погоду нам чихать. И пойдем по переулкам приключения искать. Девочки, внимание, внимание, мы вам открываем свой секрет. со мной в медицинском спорткомплексе, в секрете от родителей. И от вас не изучили. Ребятам, спасибо за убытое время тренировок, за лекарства, конечно же, за любовь. Кто-то из великих сказал, что трудности это всего лишь ступенька на пути к успеху. И это сказано здорово. А зачем же ты скрывал от нас и от родителей? Дорогие, любимые девушки, что я не от вас, что уже на покажу. Я поклялся перед Господом Богом, если мои самые любимые родные, будут меня, инвалида любить и лечить до конца дней моих, стоя в своем полном здравии, никогда не забудут о мне верности в славном Сегодня я самый счастливый человек.

снова на утро Ну, хотя и петь люблю, конечно. Но не стесняясь на всю вселенную, признаюсь бесконечной преданности и любви своей наглядной Натальи. Я люблю тебя больше жизни. А можно мне сказать? Да, Я давно готовился к этому моменту, и поэтому для Андрея я хочу выразиться стихами. Вы не возражаете? Да, конечно. Пусть этот день и светлый праздник за радость и вновь, и нашу жизнь навеки красит надежда, вера и любовь. Я не пушку, а как вы раз мне сказали, и я отвечу, болезнями нет, здоровьем да. И были в жизни с праздниками достойными, чтобы вы несли свет, чтобы вы несли любовь, чтобы вы не приходили нам зла. Галина Івановна, ви знаєте, мабуть, всі знають, що позашкільна освіта переживає нелегкі часи. Мені, як директор, настільки сьогодні прикро те, що я не знаю, яка доля чекає нас, наші колективи. Я хочу дуже впинитися вам, подякувати вам. І дуже вірю, що цей колектив буде жити. Не дивлячись на що, правда ж? Галина Івановна, ви і ваш театр, щоб ви були здорові, особливо вам бажаю здоров'я, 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 вам, талановиті, вам, яка вона все любить, театр. любит выхованцев. И я знаю вас на любовь. Давайте еще раз оплесками подякуем мне. Я хочу сказать, немножко продолжить. Да, действительно, сегодняшний спектакль, сегодняшний сценарий написали мы сами. Но не явно. У меня очень хорошие помощники. Андрей, Олесь, девочки. Они мне подсказывали, какие они сегодня. И вот какие они сегодня мы это показали в спектакле. Конечно, у нас была техническая накладка, но ничего. Еще раз вы увидите. Просто это была накладка о воспоминании, какие они были 10 лет назад. Ну, Андрей тоже бросит трубку. Ну, Галина, Вот работаем вместе. Спасибо вам за все. Да? Главное за то, что вы есть, за то, что вы появились в нашей жизни, и вы на всю жизнь будете вот здесь. Мы обещаем вам, Грина Матас. Спасибо. Нам очень вы понравились. Я в первый раз в жизни не сказала: отключите телефоны и, пожалуйста, не шумите, потому что дети играют в живую. И не нужно было сегодня это говорить. Вы так внимательно слушали, что я перед вами преклоняюсь. Большое спасибо всем земных флаг, здоровья и благополучия.